Имеем вот такой Bluetooth модуль, встроенный в вот такую магнитолу, где диск перестал работать. Так она рабочая. Пробовал разные варианты, как убрать шум, свист, писк при работе Bluetooth. В интернете насмотрелся. Один из вариантов, который я сделал на предыдущем модуле, чуть-чуть другой модуль. Там впаял конденсатор на входе 12 вольт в стабилизатор, точнее в преобразователь напряжения, который впаян в плату эту. Вон он. Вот этот вот черненький. На входе впаиваем конденсатор 1000 микрофарад 35 вольт. Мне хватило. 1000 микрофарад 35 вольт. Впаиваем на лапку 12 вольт на входе, которая. А минус можно на вот ту большую клемму, а можно с другой стороны, там где конденсатор маленький припаян, и туда впаиваю. Так вот, на этом модуле я припаял конденсатор и на другом модуле припаял. В обоих случаях помогло. Писка сейчас нету. Вот сейчас Bluetooth работает. Громкость на всю. И на магнитоле громкость на всю. Звук не могу включить, бо с телефона снимаю. Нету писка. Слабое жужжание. Нету писка. Только что пробовал питать от других блоков питания. Тоже помогает, если от импульсного блока питания запитывать отдельно. А если встраивал внутрь трансформатор со схемкой там одной, все равно жужжит, трещит, непонятно что. Так само я впаял конденсатор. Сейчас покажу в маяк. Вот такой маяк. Вот такой Bluetooth модуль. Он чуть-чуть отличается от того, что только что мы рассматривали. Здесь так само на лапку впаял конденсатор. Там микросхемы разные. Выпаивать всякие резисторы с нулевым сопротивлением не нужно. Я выпаивал, у меня антенна пропала, то есть радио FM пропала. А так ничего не выпаивал. Звук на этом модуле слегка есть. А на том предыдущем вообще пропал писк, свист от Bluetooth. Все работает.